Вкусного всем! Вкуснейшее арабское блюдо только из круп и овощей, которые готовят по всему Леванту. Это Ирак, Сирия, Иордания, Ливан, Израиль и в Северной Африке, то есть большей части арабского мира. Тысячелетняя история, это блюдо упоминалось еще в 1226 году в книге Табих, одной из первых книг с упоминанием рецептов. Это по-настоящему по-арабски ароматно, удивительно вкусно, несмотря на простоту ингредиентов, перечень которых в конце видео и в описании к ним. Для начала замочим чечевицу, один стакан, обычную коричневую, можно зеленую, они не развариваются и сохраняют форму в холодной воде. Кстати, она основа муждадара в Леванте, а в Северной Африке чаще используют маш, его тоже лучше замочить. Хотя это не обязательно, но так чечевица будет шелковистей. На 30 минут. 2-3 зубчика чеснока мелко нарубим. И второй из овощей лук. 4 луковицы. Считается, что лучше красный, но можно и обычный. Нарежем тонкими перьями. Так он будет лучше держать форму. Полоски останутся и не превратятся в комок. И все с подготовкой. Сразу к плите на хорошо прогретом оливковом масле с полстакана оливковое аутентичнее. Но можно и любое растительное. Обжарим лук. Огонь большой. Постоянно помешиваем. Иногда его перед этим перемешивают с мукой и солью. Говорят, от этого он будет более румяный. Но это только иногда. Лук необходимо именно жарить, а не тушить. Чтобы часть влаги и его натуральный хруст сохранился в нем. Как только он станет хрустящим, коричневого цвета, убираем его со сковороды. Масло не выбрасывайте. И переходим к варке круп. В воду в котелке, сотейники, кастрюльки засыпаем замоченную чечевицу. Воды так, чтобы на два пальца минимум покрывало зерна. Теперь специи. Знакомые. Лавровый лист. Пару листиков. Треть чайной ложки корицы или палочку. Доведем до кипения и на малом огне поварим минут 15. Когда время варки подходит к концу, в кастрюльку с толстым дном выльем оставшееся ароматизированное луком масло, прогреем, добавим около 4 горошин душистого перца, 3 четверти чайной ложки зерен кориандра, столько же зиры, 3 чайной ложки корицы, 3 четверти ложки куркумы и нарезанный чеснок. Огонь небольшой. Аромат просто кружит голову. Как только он приобретет запах чеснока, это меньше минуты, значит масло насытилось ароматами, добавляем булгур в стакан. Желательно крупный булгур. Сейчас все чаще его заменяют на рис. Но рис появился позже. Тысячу лет назад готовили именно с булгуром. Он, кстати, снижает уровень холестерина в крови. С минуту прожарим, чтобы ароматизированное специями масло обволокло каждую крупинку. И добавим отваренную отцеженную чечевицу. Лучший источник растительного белка в мире, я считаю. Кстати, иногда готовят и из желтой чечевицы, так называемую желтую маджару. Но она разварится в кашу, что впрочем допустимо для желтой маджары. Заливаем либо водой, в которой варилась чечевица, 1 литр, либо бульоном. Я использую кубики концентрированного замороженного бульона фюме, куриного. Рецепт есть на нашем канале. Можно больше бульона, тогда муж дадара будет как густой суп. Немного соли, около столовой ложки. Немного черного молотого перца. Иногда добавляют острый красный перец. Далее закипеть, накрываем крышкой и варим минут 20-25. Как раз наши крупы сварятся. В конце присолим по вкусу и выключив огонь, оставим под крышкой упреваться не менее 20 минут. Это обязательно. И еще не все подымем затем крышку, засыпем половину обжаренного лука. Аккуратно вымешаем, чтобы не поломать полоски лука, и можно подавать. Подают посыпав оставшимся луком. Это не гарнир, как вы подумали, это вполне самостоятельное блюдо. Во времена, когда мясо было дорого для большинства жителей арабских стран, да и сейчас это полноценный источник белка. Очень ароматный и очень вкусный, при этом простой в приготовлении, часто в сопутствии какого-либо овощного салата. Прекрасно и для вегетарианцев, и для поста, и для желающих разнообразить меню одним из самых известных блюд арабского востока белхана волшифа. Или приятного аппетита! А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы.